Дефолт тормозит, но это ненадолго. Метод «концы в воду» уже не сработал. Блин, придется довести дело до конца. Пора. Ты готов? Да, выезжаю. Что-то у меня нехорошее предчувствие. Блин, крысиное отродье. Ладно. Хочешь по хардкору? Не вопрос. Вот же гнида сраная! Отключает всю защиту! Сейчас сюда набегут! Найти его, прикончить и забрать, что унесем. Реально, у нас сплошные потери. Это еще что? Это наверняка ловушка. Черт, хрен сюда поберешься. Как он живет в этой дыре? Он здесь продолжает. Побеги! Не спи! Мы должны найти его. Берегись! Рэй, я здесь. Поздно. Я долго искал. Блин, огромная башня же! Разборки устроим потом, ладно? Дефолт в моей системе. Есть, но из-за моих модификаций возможна перегрузка системы. Иди в центр управления и сделай возможное невозможным. Иду. Так, мне дефолт, тебе центр управления. Рэй! Рэй! Они близко! Блин! Ты что тут натворил? Ну, я все улучшил. Это мы еще проверим. Смотри! Смотри! Осторожнее! Устранители! Черт! Я под огнем!
Получай! Нравится? Может, тебе добавки отсыпать? А? Да ты мастер! Рэй, он нас уделывает. Помешай ему, попробую разрулить. Погоди, крысеныш. Рэй, кажется, еще устранители. Понял, я разберусь. Фу. О, блин. Фрюер, что там? Такое ощущение, что все уродцы в интернете объединились в одного супер-мега-уродца. Он меня ломает по-братку и при этом издевается. А что такое ламор рукожопы? Вот блин! Вот ты где! Вижу! Подкрепления не заходят. Черт! Если будет тяжко, делай ноги! Черт! Выкуриваем его отсюда! Парни! Черт, у нас... Уберись! А, да, будет больно. Нам нужна помощь! Дуй в центр управления, обсудим варианты. Выдвигаюсь. Стой на месте, сука! Блин, ладно, ладно. Лови, ответим. Что? Я не могу. Не ссы ты! Лови момент, чел! Представь, что ты шпион из этих твоих комиксов. Да пошел ты, Рэй. Готово? Готово. Обоих? Да. Обе цели устранены. Так, ясно. Притащишь дефолту трупы. Адрес пришлю. Кто так подражает? Ты бездарь! Слышь, он клюнул. Готов. Лети ты. Так, зацепили крысу. Удачи мне. Я пойду с тобой. В этот раз лучше я сам, Фрюер. Да хватит, я уже в деле. И как ты сам сказал, я тебе нужен. Да не гони, я явно сказал не так. Ладно, попробуй пробить это место. Встреча там. Лады. Как доберемся,
Придется долго искать вход, так что разделимся. Что-то пойдет не так, затихарись и не высовывайся, ясно? А я буду их отвлекать. Может, хватит? Что хватит? Хватит постоянно меня защищать. Слушай, я... Нет, ты послушай. В моих проблемах не только ты виноват. Методы у тебя спорные, но намерения-то вполне однозначные. Это я к чему? Ты мне ничего не должен, Рэй. Закончил? Да. Круть. Тогда ищем вход. Чё найдешь, позвони. Я на связи. Рэй, я нашел планы этого места. Все для тебя отметил. Встретимся там. Прикроем эту лавочку. Рэй, удастся нам обыграть дефолта? Нет, до сих пор мы играли по его правилам. Рисковать эта сука не станет. Чую, есть подвох. Стопудово, блин. Да ладно. Что-то больно скромно. Не похоже на дефолта. Как пить дать внутри адище. Устроил вендетту, блин. Нет бы просто убить. Целое шоу устроить задумал. Есть кто живой, совесь!
Текс, приоткроем этот ларчик. Вижу тебя, Фрюер. Могу открыть дверь. Будь спок. Сложно. Я ж без таблеток. Ты достал. То есть... Таблы тебя не спасут. Завязывай ныть. Отрасти уже яйца, блин. Окей, окей. Не знаю, что ты сейчас сделал, но дверь открылась. Я захожу. Встретимся внутри. У кого-то из них по-любому есть коды доступа. Море волнуется раз.
распилили код. На месте замри. Так-то лучше. Ах, мне все это не нравится. Что он задумал? Блин, надо сваливать. Ах, хочет вырубить меня инфразвуком, скотина поганая. О, нужно его выключить. Нужно его выключить. Рэй, я не могу их обойти. Подожди, ты где-то близко. Видишь меня? Да, но придется попотеть. Говори, куда идти. Слушаю. Ну, вперед! Пошел, пошел! Давай! Давай! Ну, быстрей! Давай! Кто тут? Так, вперед! Давай! Чё похрен? Ну, вперед!
какая-то ерунда. Пошел, пошел! Что за черт? Похоже, просто сломалась. Я прошу. Откроешь мне дверь? Да. Мы как, близко? Тут все поменялось, но если планировку сохранили, то мы близко к центру управления. Круть, встретимся там. Я есть Бог! Из машины! Хреново. Обыщите все. Гранату! Попробуй подойти. Что за черт? Выйти! Что за бред? Хрень какая. Вот и финиш. Внимание, уважаемые игроки! Время танцевать. Отпустим Рэя на зону. Чтобы дать ему уйти, отключайтесь. Чтобы он остался в игре, продолжайте смотреть. Отключайтесь! Иначе совесть загрызет вас, уж поверьте моему опыту. Я, может, и виноват. Но вы чего повелись на сказки этого дебила? Я заслужил наказание. Не вы! Не вы! Что ж, вы за делом. Прощай, Рэй. Пока. Страна. Подними
Мобилу подними! Рэй! Не иди на свет! Рэй! Рэй! Молодца! Ты как, друг? Я уж решил, ты ласты склеил. Главное, ты лежишь и не дышишь. Но я скорую не вызывал. Вдруг очнешься и станешь орать на меня. Томас, А? я в норме. Ну, и какого черта ты лыбу тянешь? Тебя, похоже, не по-детски торкнуло, фрейр. Может быть. Слышь, Рэй, я подумал. Не уверен, что хочу валить из Чикаго, а ты? Готов смотаться отсюда хоть сию секунду. О, Хотя... Допустим, я останусь на какое-то время. Поискать бреши в сети Блюм. Поможешь мне? ты еще спрашиваешь? Наша команда снова в строю. Но минус один. Ничего. Это поправимо. Есть тут один чувачок. Эйден Пирс. Издеваешься? Он же нервный какой-то. Ты ему привет, а он тебя в ответ полицейской дубинкой. Да, он по-другому не умеет. Чё? Чё смешного-то? Блин, смеется он. Ну, прости, тоже штырит. Что мы пьем? Что-то под названием Замбези. А мое пиво куда дел? Я его вылил, оно воняло. Неужто пивом? Ну, уж точно не фруктами. О, вот дрянь, от фруктов ни следа. Стоп. Вон оно чё. Ага. Послевкусие фруктовое. Проще будет соком взять. Ты безнадежен, фрейр. Твоя очередь. Че там? Фастфуд. Бургер, хот-дог и пончик. Не, Блин, Рэй, ну чего ты ломаешься? Ты попробуй, не просто так народ это обожает. чел, там в соусе химии на целую армию мутантов хватит. Нет. Да. Я же все выяснил. Там только майонез и специи. Ну не нуди, я ж с тобой выпил. Ты про вот эту тропическую бурдень, что ли? Нищетова. Рэй, ты съешь этот сраный бургер. Нет. Жри. Нет. Хоть кусни. Ешь, Рэй, Тазером шарахну! Рэй, я Отвали! тебе его... Сейчас, блин... Твою ты мать! Да не гони, он вкусный. Я бы сказал.
Охрененный. Хе-хе.